Вот это место, оно предназначено для настоящего камина. Смотрите, для самого настоящего. Здесь есть дымоход, и здесь есть куда поставить этот камин. Специально сделан подиум. Так что дровишки, камин, зимний питерский вечер, треск дров. И это красота. Забыла упомянуть, вот здесь сохранена старинная кирпичная кладка. Она, конечно же, вся отреставрирована и покрыта специальной краской. Но она напоминает атмосферу старого Петербурга.